Следующий, третий вопрос от этого же товарища. При получении процентов и бонусов со старых премиум-ботов Глизе в новые кошельки ROT, токены ROT будут сразу зачисляться в стейкинг и автоматически сжигаться? Смотрите, на момент перехода, я об этом вчера в видео говорил, на момент перехода на вот эти 10 дней со 2 по 12 января абсолютно все монеты будут приходить на привязанный стейкинг адрес. Потом уже будет включено как бы свободное плавание, да, ну и плюс я же аргументировал, для чего это нужно. Нам на момент перехода нужно, чтобы в стейкинг зашло хотя бы миллионов 15 токенов ROT, чтобы у нас стейкинг стал в пуле 3%. Ну, то есть, чтобы пул вот этим своим стейкингом был интересен тем людям, обычным инвесторам, которые не будут играть в игру, которые просто купят токены ROT и закинут их на стейкинг у себя в кошельке. То есть, чтобы эти люди тоже к нам как бы были подспорьем и хотели, ну, как бы влиться в движуху, не в игру, а в сам смарт-контракт, в токен ROT, да, на блокчейн Юми. То есть нам с вами нужно как бы за 10 дней, ну, такая установка, да, своими монетами построить как бы вот этот объем структуры в 15 миллионов токенов, и будет 3% стейкинг. 3% стейкинг в месяц, это уже 36% годовых. Уже как бы, как вы знаете, это, ну, есть всякие разные потребительские кооперативы, в которые люди инвестируют деньги, и они дают там 20, 30, 40% годовых. Ну, то есть это уже как бы конкурентно способно становится на рынке. 36% годовых. Поэтому, ну, как бы задача такая, чтобы у нас к 12 января стейкинг был в пуле 3% минимум. И дальше уже как бы люди будут получать в обычном режиме там на торговый кошелек. Слушай, ну люди прям вдогоночку тебе задают вопрос, а где тогда брать монеты до 12 числа, если монет-то не будет? Во-первых, у нас много людей, которые получат кэшбэки за присутствие на мероприятии. Монеты у них. Мы поговорим об этом. Очень это интересно. Раз. Во-вторых, в этот период будет проводиться промоушен по комментариям. Ну, то есть я как бы точно знаю, что мы его будем проводить, но пока как бы не могу, ну, как бы не было времени это все осмыслить там, обсчитать и так далее, но будут как бы еще различные награды за комментарии там каким-то роликам новогодним и так далее и тому подобное. Ну, то есть для развития, для привлечения внимания там подписчиков в соцсетях людей и так далее. Это тоже мы рассматриваем, но пока как бы это как идея, да, то есть то, что комментарии очень хорошо, ну, как бы прокачивают социальные сети и привлекают внимание. Плюс это как бы, ну, уже объезженная история, она работала у нас в свое время. И самый простой это то, что внутри бота кнопка баланс и кнопка купить. Она там будет за рубли, за биткоины можно будет купить и стартануть игру. Ну, то есть там будет продаваться именно на объем игры. То есть так же, как сейчас вы заходите в премиум боте, нажимаете купить, и вам выставляется счет. Вы оплачиваете, у вас зачисляются монеты в игру, ну, то есть, как бы, и вы начинаете играть. То есть, P2P внутренний обменник будет работать со 2 января. Соответственно, люди, которые будут заходить, им не надо где-то на бирже искать монеты, где их и так не будет, по сути, да, то есть, листинг произойдет, но монет, как бы, особо не будет, если, естественно, не будут продавать те люди, которые кэшбэки получат. 2 января получат кэшбэки, да, там, или 1 января получат кэшбэки, ну, в зависимости от того, там, какого числа полностью заработает смарт-контракт токена ROT. И вы спокойненько зайдете, нажмете кнопку «Запустить игру X100», приобрести 100 токенов ROT либо за рубли, либо за биткоины,
и приобретете, и у вас начнется игра. Ну, то есть в этом не будет проблем вообще. То есть это уже сейчас работает на Глизе. На токене ROT это 100% тоже будет так же работать. Замечательный ответ. Ребята, ну, считаю, это такой новизной для многих, правда, что, оказывается, там с 1 или со 2 числа, как только все запустится, вы можете прямо в боте приобрести токены ROT для того, чтобы запуститься. Вот, это просто замечательно. И по поводу кэшбэков, да, сегодня девушка одна меня спрашивала, она волновалась, когда все-таки выдадут кэшбэки. Но я так понимаю, что ты уже ответил на этот вопрос. Да, Игорь, я бы еще ребятам рекомендовал, что в связи с тем, что вот этот дефицит еще будет очень долго, ну, сами посудите, до 12 числа января будут заходить в игру, ну, 65 тысяч человек, ну, 65 тысяч аккаунтов, которые сегодня, они уже в игре, да, существуют. Представьте, сколько им потребуется даже по 100 токенов ROT, а их не будет на рынке. И у тех, у кого кэшбэки, их тоже не хватит этого объема, 100%, возьмите, посчитайте, да. Плюс со 2 по 12 января все выигрыши со старых премиум ботов будут приходить сразу на стейкинг. Ну, то есть то, что мы хотим 3% собрать, ну, стейкинг, да, чтобы в пуле у нас появился за счет этого. И вот представьте, что 14 января, да, по-моему, 13-14, 15 января в Махачкале будет событие. Событие, на котором в последний раз можно будет как бы получить кэшбэк 150, 125 и 100% за присутствие на мероприятии. Поэтому я рекомендую обратить внимание на объявление Алексея Шихова о проведении мероприятия в Махачкале, которое будет от 13, 14, 15, по-моему, числа в эти даты. И рекомендую просто купить билеты, прямо на мероприятии в Махачкале выиграть кэшбэк, тут же его, в принципе, получить на свой кошелек, и, в принципе, вы как бы на коне. У вас будет объем монет, который нигде на рынке вы такой объем не купите. Потому что вы сможете купить в тот момент только внутри бота. И только на игру вы сможете купить. Ну, я вот просто рекомендую задуматься. И это еще будет по 100 сатоши, друзья. Это еще на тот момент будет по 100 сатоши. А чуть уже позже, там, условно говоря, после этих событий, люди будут продавать на рынке, на бирже уже по другим ценам. По 200, по 300, по 400, по 1000 сатоши, может быть. Я не знаю, по чем будут продавать люди. Но я бы, если бы хотел, ну, как бы вковаться по полной и как бы, ну, везде жиром и маслом все посмазать, ну, я бы сделал ставку на Махачкалу. И чтобы там, ну, забрать монет с кэшбэком. Да, слушай, я уже очень тихо начинаю ненавидеть этих людей с кэшбэками, потому что они установят цену. И эта цена может быть и $1, и 2, и 5, и 10, и 100. Сколько захотят могут поставить, правда? Игорь, причем знаешь, что самое интересное? Что эти люди, они побывали на нескольких событиях, они друг с другом знакомы, находятся в одном чате, и они могут устроить заговор. 100%. Но у нас есть их домашние адреса, так что пусть просто боятся. Так, друзья, ну это все были шутки, конечно. Ну такие шутки, знаете, не совсем шутки, я бы сказал. Потому что я вот что-то вижу, что это так и будет, скорее всего. То есть Игорь, я бы еще хотел напомнить тебе, что я этот вопрос уже поднимал в предыдущую встречу. Если у тебя просто по твоим соображениям, физическим там возможностям получится автомобиль, который ты приобрел для розыгрыша среди кэшбэкеров, ну, среди там 7 или 8 человек там, если у тебя получится приехать на этом автомобиле в Махачкалу,
и в Махачкале именно разыграть среди 8 этих человек, то как бы было бы вообще круто. Ну, то есть мы бы, получается, в Махачкале устроили 3 события. То есть это форум Рой-клуба, первый форум Рой-клуба начала 2024 года. Это вручение Арифу его RAV4, который он выиграл в пуле подарков. И третье событие, это как раз бы закончился цикл кэшбэков, да, и среди 8 человек, которые являются собственными, ну, как бы получили кэшбэки, разыграть вот этот автомобиль и там условно его вручить. Но это, опять же, я не настаиваю, я как бы, ну, за то, чтобы растянуть удовольствие и сделать, например, несколько мероприятий в январе. Но просто если у тебя будет складываться и будет тебе по кайфу, как бы, то было бы круто тоже сделать все в одном месте, так сказать. Ты знаешь, у меня на этот счет есть одно предложение встречное, но мы его обсудим не в рамках этого эфира. Вот. И оно тоже кайфовое, поверь мне.